Ремонт стульев в Алмате приняли в работу такую вот прекрасную банкетку с резными красивыми рисунками на ножках и на царгах. Здесь нам дали задание поменять ткань на этом банкетке. Если мы перевернем банкетку, то обнаружим вот такой зазор. Если его пошатать, то он расширяется и сужается. То есть стул стал неустойчив, и нужно его переклеивать. Вернее, банкетка. Если вам нужен будет качественный ремонт стульев, обращайтесь, с удовольствием поможем.